Всем привет! Сегодня у нас на ремонте Hyundai Accent. Вот такой акцентик, 12-клапанный мотор на газу. Появился стук в рулевой рейке. Точнее, появился просто стук. Оказалось, что в рулевой рейке. Первым делом проверял рулевые наконечники и рулевые тяги. Рулевые тяги в таком состоянии, разбитые, все ржавые. Рулевые тяги, в принципе, недорогие. В продаже все есть. Вот. Рулевые тяги и наконечники. Ставлю вот такой вот фирмы CTR. Рулевые тяги. Наконечники вот такой вот фирмы. Говорят, что вроде ходят и недорогие. В комплекте, в принципе, все есть. Смазка, гайки. Вот. Только почему-то сейчас не ложат в комплект стопорные шайбы на рулевые тяги. Вот, снял, получается, рулевые тяги. Еще, оказывается, и рейка стучит. Сколько в интернете не смотрел, ничего по этому поводу нету. Сейчас спустимся в яму. Я вам покажу, как это все можно подтянуть. Рулевая рейка с этой стороны, получается, выглядит вот так. Снимается очень просто. Откручивается всего два хомута. То есть один хомут, снимается два болта. И здесь два болта. То есть, ну и резиночки все снимаются, шланги. Все удобно. Все снимается. Так вот, здесь можно подлезть вот таким вот разводным ключом, здоровым. То есть, это у меня еще дедовский ключ остался. Так что вот таким ключом все спокойненько подлазится. Откручиваем стопорную гайку. Стопорная гаечка стоит. Она крутится, все хорошо. Снутри. Опа. Снутри. Там не видно. Блин. Там получается под шестигранник гайка, то есть она поджимает втулку самой рулевой рейки. То есть пользуемся обычную гаечку, берем на 19, туда вставляем ее аккуратненько, все четко, не выпадает. Берем обычный на 19 ключик. Куда он у меня пропал? Вот он, ключик на 19. И все удобненько. Все берем и подтягиваем. Подтягиваем, так сказать, до упорчика, чтобы все было плотненько. И желательно крутить рулем. То есть можно рулевую рейку в одну сторону угнать и поболтать, то есть за длинную сторону вал. По идее, стук должен пройти. Вот. Если не пройдет стук, может быть, там уже втулка стоит, выработка хорошая на втулке, то есть она стоит недорого, можно ее будет поменять. В принципе, меняется тоже не очень сложно, я так понимаю. Вот с этой стороны полностью выкручивается этот упорный болт, так сказать, и с этой стороны все меняется, все удобно, в принципе. Так что, если кому-то будет полезным, вот это видео, я думаю, может быть, поможет. Потому что я на ютубе сколько искал, ничего подобного не нашел. Так что вот так. Акцент, 2006 год. Получается, второй кузов.